Нахиба! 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 Поехали, да? Привет, мы группа Алмаз. Мы состоим из меня. Никиты, я поиграю на гитаре Второго Никиты, который играет на гитаре Вани, который играет на барабанах И Гоши, который играет на басу Вечно, естественно, по малолетке, так сказать. Мы все слушали тяжелую музыку и играли в основном какой-то тяж. Ну, лично я. После этого поменял, наверное, с десяток разных групп разных направлений абсолютно. Это были и панк-рок, и, и джаз даже в какое-то время, причем длительное время я играл. но ну, более-менее классический. Ну и в какой-то момент, когда я дошел, вот так сказать, до какого-то другого музыкального развития в себе, начал слушать что-то более приближенное к 90-м, к нулевым годам, музыку разнообразную. Ну и потихоньку, потихоньку вливался в это все. А почему ты джаз не играешь больше? Потому что ты покаялся, мне кажется. мы очень вдохновляемся альтернативной музыкой 90-х, такими поджанрами, как гранж, эмо и шугейз. Конкретно комьюнити, скорее всего, мы относимся к 044 хардкор комьюнити, потому что благодаря этой тусовке мы начали играть. И, ну, в общем, это все наши друзья, и мы их очень любим. В последний раз мы играли с группой I Like в Мезонине, а до этого мы играли в отеле и в, как называется, Escobar. в в Бар Но мы повышаем планку. Скоро Олимпийский будет уже. Скоро? Да, совсем. Все с Вахарчуком? С <реш> Они на разогреве будут. Меня зовут Гоша, я играю на бас-гитаре. Свое появление в группе я ассоциирую с Никитой, когда мы, наверное, года два назад начинали играть у меня дома с одного комбика Line Six на 30 ватт, было очень прикольно. Никто в это не верил, но мы играли с одного комбика в бас и гитару, было круто. Я Никита, играю на гитаре. Появился в группе достаточно странно. Мы были с Никитой на съемке ужасного клипа. Разговор завязался еще очень странно. У нас оказалось, что одинаковые кеды. Самый тупой вообще. Это был самый лучший разговор, который да. мы могли пить вообще, И... который был у нас. Да. В общем, у нас всегда тупые разговоры. Мы просто пытаемся изобразить музыку которую мы сами слушаем перевести ее как-то в какой-то новый формат как мы ее видим как что мы хотим Скорее. этим сказать все чем мы вдохновляемся мы как какая-то воронка число себя проводим и воронка. воронка вот что получается по ощущениям я прям чувствую так что ну я бы не мог иначе то есть мне прям хочется это делать и поэтому поэтому мы этим и занимаемся, я думаю, это основная мотивация, которая должна быть вообще у артиста, в принципе. Мне нравится, в каком виде сейчас это все происходит у нас, то есть мы, это чисто just for fun, это просто, мы четыре как кайфарика, кайфарика, наверное, кайфарика. больше, нет. кайфуем просто от того, что мы делаем, и я искренне надеюсь, что будет так же в дальнейшем, но масштабнее.